պարտադիր սեղմել լայք։ Գրիգոր Ֆնդիկյանը գրել է. Նախապես սցենար են մշակել, թե վարչապետը Մոսկվայում ստորագրելու է փաստաթուղթ, որը հոգուտ Ադրբեջանի է լինելու, իբր միջանցք է հանձնելու, անգամ աշխատում են մի անգրագետ զանգվածի վրա, մարդկանց ուղեղները լվանալով, իբր նոյեմբերի 9-ին Մոսկվայում Նիկոլ Փաշինյանը ստորագրելու է փաստաթուղթ, որով հրաժարվելու է հայ ռազմագերիներից, պատկերացնում եք սրանց ստորության աստիճանը, սակայն ամենացավալին նա է, որ նման ցնդաբանություններին կան հավատացողներ, ուրեմն Ես Քոչարյանը Սերժա Դաշնակցական բոլոր ժամանակների հանցագործ, հողատու, կապիտուլյան, թմրամոլ, ազգադավ և ազգակործան սրիկաները փորձում են մեր ժողովրդի մոտ ամեն գնով թևավոր հրեշտակներ ձևանալ։ Իրենց 20 տարվա ազգակործան ծրագրերը իբր հայրենիքի օգտին լավ արած գործեր ցույց տալով։ Իբր 20 տարի երկիր թալանողները իրենք չեն եղել։ Իբր 20 տարի բանակցությունները փակուղի մցնողները իրենք չեն եղել։ Իբր հոկտեմբերի 27 կազմակերպողները Վազգեն Սարգսյանի և Կարեն Դեմիրճյանի կյանքի գնով մեղրիի պահելը իրենց մեղքով չի եղել։ Իբր ՊՊՑ գնդի գրավման շոուն բանակցությունները ձգելու համար իրենք չեն արել։ Իբր 44-օրյա պատերազմում թշնամուն տեղեկություններ հաղորդելը դավաճանողները, 18 տարեկան զինվորներին մարտի դաշտում թողնող փախչողները իրենք չեն եղել։ Ու այսքանից հետո սրանք դեռ աշխատում են մարդկանց կերակրել իրենց ստով, կեղծիքով, բայց աշխատում են մարդկանց այն խավի վրա, որոնք այն երիտասարդությունն են, ովքեր Քոչարյանի կառավարման տարիների նույնիսկ ծնված չեն էլ եղել, այն մարդիկ, ովքեր բացարձակ տեղեկացված չեն, թե երկրում ինչ է կատարվում, և չեն էլ հետաքրքրվում քաղաքականությամբ։ Ինչու՞ չէ, նաև այն մարդկանց վրա են աշխատում, ովքեր գումարի խիստ կարիք ունեն, դե սրանք փողի պակաս ընդհանրապես չունեն, ում ինչի համար որքան փող պետք է կտան, միայն թե մի երկու մարդ ավել կանգնի իրենց կողքը։ Զզվելի է, անտանելի այս Քոչարյանը Սերժա Դաշնակցական ազգադավների էժանագին շոուները, սակայն ուշադիր լսեք խղճուկներ, մոռացեք, թե Նիկոլ Փաշինյանը միջանցք կտա։ Առավելևս մոռացեք, որ իօքուտ Ադրբեջանի որևէ փաստաթուղթ կստորագրվի, իսկ գերիների մասով չփորփրեք ձեր կեղտոտ բերաններից այլևս արտասանել որևէ բառ։ Բոլոր գերիներն էլ շատ շուտով վերադառնալու են։ Красная линия Тегерана. Минская группа ОБСЕ пока хранит молчание. Но неожиданно высказался Иран, один из основных партнеров и Армении, и Азербайджана. Граница с Арменией – красная линия для Тегерана. Баку продолжает попытки захватить армянские южные рубежи силовым путем. «Мы обеспокоены тем, что это может отрезать от нас Ереван», отметил представитель МИД Ирана Саид Хатибзаде. После подписания в ноябре трехстороннего соглашения о прекращении огня в Нагорном Карабахе иранские власти не делали громких заявлений. Хотя пока шла война, Тегеран регулярно комментировал ход событий. Исламскую республику возмущало, что снаряды долетают до ее территории. Но режим Айталы не выражал симпатии какой-либо стороне. «Ереван наш сосед, а с Баку мы связаны религией, историей и культурой. Это вооруженное противостояние не в наших интересах», говорил советник по международным делам духовного лидера Ирана Али Акбар Велайте. Перед прекращением огня Тегеран выразился конкретнее. «Нас беспокоит судьба Азербайджана, и мы поддерживаем его территориальную целостность. Оккупированные районы должны быть освобождены», сообщил МИД Ирана. Армянские власти сочли, что это направлено на внутреннюю аудиторию. На севере Ирана живут до 30 миллионов этнических азербайджанцев. Они требовали от Айталы поддержать Баку и закрыть ирано-армянскую границу. Возникла внутриполитическая напряженность, и Тегеран не смог промолчать. Дорога жизни. Иран граничит и с Арменией, и с Азербайджаном. При этом со всеми государствами Закавказья Тегеран поддерживал рабочие отношения. С Баку иранцы много лет реализуют проект в север, юг, предполагающий строительство железных дорог, которые свяжут Иран, Азербайджан и Россию. С Ереваном – активная торговля, в Ире – большая армянская диаспора. Взаимодействие с Арменией иранцы расценивают и как противовес крепнущей дружбе Азербайджана и Турции. Между Тегераном и Анкарой – негласная конкуренция за лидерство на Ближнем Востоке. В начале 90-х страны соперничали из-за влияния на Южном Кавказе. Начавшаяся демаркация насторожила Иран. Тегеран и Ереван – стратегические партнеры.
после объявленных Западом антииранских санкций Армения для ИРИ – последние ворота в Европу. Иранцы ведут активную финансовую деятельность в Армении, оформляют сделки с другими странами. Южный участок армяно-азербайджанской границы близко от Ирана. Если закроется ирано-армянский рубеж, пострадает экономика, объясняет РИА Новости российский кавказовец Нурлан Гасымов. Недалеко и армянский Мегри, через который проходит узкая дорога на Нахичевань. Если демаркация сопьется, это может заблокировать Тегерану выход на Армению. Налицо прямая угроза экономическим интересам. Надо договариваться с Баку, но это признание усиления Азербайджана и Турции в регионе. Иран такого не хочет. Отсюда и высказывание в поддержку Армении, рассуждает эксперт. Тегеран скептически относится к проекту Зангезурского коридора, хотя новая трасса откроет альтернативные маршруты в Армению. Зангезурский коридор свяжет Ереван и Тегеран через азербайджанские Нахичевань и Джульфу. Но Армения получит выход и на другие страны, что вызывает у иранцев ревность. Ведь сейчас для армян в Иране дорога жизни, отмечает Гасымов. Открыть Армению. Армянский политолог Аршалус Мгдесян согласен, что Зангезурский коридор не в интересах Ирана. Но приводит другие аргументы. Азербайджан связан с Нахичеванью через иранскую территорию. Транзитного статуса в Тегеране не хотят лишиться. Кроме того, там опасаются, что Баку и Анкара укрепятся в Сюникской области. А Сюник – это выход в Грузию, потом в Европу. Мгдесян полагает, что Иран поддержит требования Армении о разблокировке всех транспортных маршрутов, а не только через Сюникскую область. Так называемый Зангезурский коридор не выгоден Еревану. Наоборот, он может еще больше изолировать страну. Дело в том, что армянские железные дороги не доходят до Сюника. Значит, мы не сможем им воспользоваться. Дотягивать пути дорого и сложно. Там горы, пришлось бы бурить множество подземных тоннелей, говорит политолог. Ведь есть дорога из армянского Идживана в азербайджанский Газах к Каспийскому побережью. Кроме того, при Союзе были маршруты из Армении по центральным районам Азербайджана и далее в Россию или Иран, добавляет собеседник. Если их перезапустят, Армения поверит, что ее территориальной целостности ничто не угрожает. По мнению эксперта, зацикленность на Зангезурском коридоре лишь усиливает опасения Еревана. В Карвачарском районе, перешедшем под контроль Азербайджана, при взрыве мины погибли два азербайджанских журналиста. Как передает Арменпресс, об этом сообщают азербайджанские СМИ. В результате взрыва мины погибли оператор Астфсирадж Абишов и корреспондент информационного агентства Азертадж Магирам Ибрагимов. Разблокировка транспортных коридоров между Арменией и Азербайджаном под вопросом, напряженность на границе не снижается. Ереван обвиняет соседей в незаконном вторжении. Баку уверяет, что проводит демаркацию на основе советских карт. В ситуацию вмешался Иран, усмотрев в ней опасность для себя. Чем чревато очередное обострение, разбиралась РИА Новости. Инициативы Пашиняна. Трехсторонняя комиссия Армении, России и Азербайджана по разблокировке региональных коммуникаций не может продолжать работу в таких условиях. Ереван сделает все, чтобы проблемы на границе разрешились мирными и дипломатическими средствами, заявил ИА вице-премьера Армении Мгер Григорян. Никол Пашинян обратился за помощью к сопредседателям Минской группы ОБСЕ, России, Франции и США. Азербайджанцы на прошлой неделе захватили в плен 6 армянских военных, назвав их диверсантами. Инцидент произошел в районе села Кут. Это Гигаркуникская область Армении, граничащая с Кельбаджарским районом, который в ноябре перешел под контроль Баку. Диверсанты пересекли государственную границу в двух направлениях. Подразделения азербайджанской армии приняли меры при попытке противника заминировать пути снабжения и проходы к нашим постам, объяснили в Минобороны Азербайджана. Ереван видит ситуацию иначе.
военных похитили с территории Армении, они взяли в плен. Они обустраивали границу и минировали прилегающие территории. Мины ставили с предупреждающими знаками. «Мы не смиримся с присутствием азербайджанских сил на нашей земле», подчеркнул Пашинян.